Дозрительно высокая смертность среди новорожденных Николаевской области. Вот детки захоронены. Младенцы на экспорт. Женщина работала в Германии и выгуливала собаку. И познакомилась, познакомилась, с, женщиной, познакомилась с женщиной, которая работает в больнице, операции нашим детям делает. И она сказала, что очень много есть органов с Николаева. Халатность или способ замести следы преступления. Меня выписывают на пятый день. Я еще встать с кровати не могу. А они мне говорят, ну, что все, типа койка ж занята, понимаете. Иди домой, потом придешь. Я говорю, не поняла. а где выписка? А где документы, говорит, а что, что мне делали? Придешь через пару дней, через 3-4 дня говорит, к участковой. начмет пришел, а, типа документов нет, а, истории родов нет детской книжечки нет. Мы в шоке. Родители утверждают, врачи возвращали им трупы чужих детей. он сделал этот анализ, который показал, что это девочки ногти. Но в палате лежал мальчик, это факт. Вот, а тут это самое, подмена трупа. Сколько стоит ребенок? 100-150 тысяч долларов. Фальсификация документов. Дата рождения ребенка другая. Время рождения ребенка. Наш родился в 14.25, а там было записано 15.40, по-моему. Рост ребенка отличался. Там еще какие-то в истории болезни бумажки не были, как бы не относящиеся к истории болезни. Но на одной из них было написано, э, по-моему, нашего ребенка рост был 51, там было написано цифра 53. Неэффективная работа прокуратуры. И ни в милиции, ни в прокуратуре на это уже не обращали внимания, так понял? Э, да, они фактически это дело как бы не обращают особого внимания. Похоронили. Ну, факт есть факт, да, и, но обходят его. Безнаказанность виновных. Речь о преступлениях в больницах не идет вообще. Не идет вообще. Разные города и родители, но одна и та же беда. Или была халатность, убили ребенка, или, говорит, ну, продали. И мне, видимо, отдали Чужою дівчинкою. довідки свідчить про те, що дитина була доношена на 39 тижнів. Ще народила дівчинку. Натомість, коли ми ховали, з морга забрали ми хлопчика. Хлопчика обдертого, шкіра на якому злазила. Як не стати жертвою мафії в білих халатах? Я взагалі всю цю ніколаївську систему. Врачей по какої схемі можуть підмінити вашего рібенка і чому наворожденних хоронять як звірей? Смотрите в нашому розслідуванні. Світлана, Єлена, Михаил і Вікторія живуть в різних городах. но их історії написаны словно под копирку. Все это вже подстроено. Я думаю, що ребенка забрали дійсно була вторая подмена, коли я отримав забирав труп Все, так? Сорок наскільки йому другий ріб? Довідки свідчать про те, що дитина була доношена 39 дев'ять тижнів. Ще народила дівчинку. Натомість, коли ми ховали, з морга забрали, ми хлопчика хлопчика обдертого, шкіра на якому злазила. Здоровые женщины без вредных привычек. Я физически здоровая женщина. Вот у складности здоровья у меня нет никаких. Семья у нас благополучная, нормальна. Мы не вживаем никакие алкогольные, ни, ни тетюновые. Беременность проходила без осложнений и патологий. проходила ваша беременность? Отлично проходила беременность. Не болела, не... Ни, ничего. Все идеально было. Предыдущий опыт и регулярные обследования врачей лишь подтверждали, у них будут здоровые дети. У жены это была вторая беременность, первая беременность, вот дочка 25 лет, вот нормально все без всяких проблем. И эта беременность проходила абсолютно нормально. Жена очень щепетильно э, наблюдалась. Но словно по зловещему плану на седьмом месяце врачи находили причину для госпитализации будущей мамы. Дело в том, что все было нормально, УЗИ нормально, все нормально, и в ней ложат, так бы сказать, ну, патологии беременной. Как рассказала нам Елена, медики не утруждались поставить ей правдоподобный диагноз. Выбрали самый распространенный. Сказал мне пойти на УЗИ. А, этой, как как, УЗИстки, ну, вот это самое заключение, нет, она мне не дала. Она быстро посмотрела, да, сказала, что ребенок повернут в эту сторону. Такое поведение медиков вызвало непонимание даже у их коллег. Я пришла в роддом, сразу же от участковой в роддом, и женщина мне говорит, там старая женщина уже такая, ну, в возрасте, говорит, что, а зачем она тебе прислала, ну, говорит, у тебя все идеально. Почти во всех случаях медперсонал проводил досрочную стимуляцию родов. Приходит доктор, смотрит, слушает, говорит, ой, все идеально, говорит, сейчас будем рожать, говорит, такой крупный ребенок. А я еще удивилась, я думала, что так рано, еще 2-3 недели. При идеально проходящей беременности врачи, используя любые средства, настаивали на кесаревом сечении. Это уже мне муж потом рассказал, что его спрашивали, или жену спасаем, или ребенка они начали внушать моему мужу. Это такое бывает, а у вас еще дети будут. Понимая, что нарушают законы, медики заставляли родственников подписывать бумаги, освобождающие их от ответственности. Принесли мне бумагу, но мне кого-то якобы разрешение на кесерево сечение. Бумага, значит, чисто. Я говорю, я ничего подписать не буду. То есть она так, я вижу эту бумагу, она говорит, ничего, я не буду. Во-первых, я тут ничего не вижу, во-первых, объясни, что это такое. Она, сильно вы грамотнее, так хватит, у меня эта бумага с руки пришла. Практически сразу пытались убедить роженец, что ребенок уже умер или родился мертвым. давай слушать меня руками сначала, потом какой-то дудочкой. Вот. Говорит, я не слышу сердцебиение. И сразу у нее лицо какое-то поменялось заходит первая врач. И давай же что же слушать. И она же ведет на низ ей ребенок. Говорит, а да вот сердцебиение, вот ребеночек. Это все. А та говорит, да нет. И, вот это... и давай у нее вырывать этот барабан. Одна каже, да бейте сердце. Другая же бейте сердце. И так они слухали ну, давай, около часа. Несмотря на убеждения докторов, мамы чувствовали подвох. А я говорю, да не может быть. А я слышу, малый крутится, уже разворачивается, как раз к родам и готовится. Она говорит, нет, а вот это у тебя измена, говорит. Я говорю, вы мне врете, говорю. А некоторые даже ловили медиков на обмане. Я так думаю, что она приняла роды, а потом разрезала живот. Но они говорят, что ребенок был мертвый, родился. Дивлюсь, дочка моя лежит, а эта Ежова, пусть там, она уже лежала, ну, видно, дали ей на наркоз уже, и она там что-то, что-то, Она ей не резала же. Я так зрозуміла, що дитина, видно, родився, а потім її, потім її розрізали, що я не зрозуміла нічого. Родні присутствуючи при родах, замічали странні вещи. Палата рядом в палаті рожала жінка. Фіктивно рожала. Вона то кричала, то не стонала, то не кричала, до неї далі ніхто не зайшов. Потім, значить, я сидю, дивлюся, заходить врач. Женщина врач, несе рібка. Несе зверху. Ось як мої дочки мої зробили, несе ребенка заносить в цю палату ребенка. Занесла ребенка, точку палату. Виходить і проходила, проходила клона, накрила цього рібінка. Як так може бути, якщо вона брала десь, вони колять, діла ту прививку, то вона повинна була йти або туди з рібінком, а вітер без рібінка, або наоборот. Мужчина, коли мене сидів. Сидів, коли мене мужчина і так прямо дивися на мене, залазила за, за, за сльози, дивився на мене, мучить. А я вирішила, щось вийшло, він да ні, все нормально. А я ви плачете? Він да так. Как утверждает Елена, врачи до сих пор не могут объяснить ей свои действия. С 7 часов считайте до полуденника никто ничего не делал. Это я уже с мертвым ребенком сколько времени хожу, ну по ихнему, да? Добрый день. Михаил Дмитрик утверждает, что его ребенка могли подменить по дороге из одной больницы в другую. Как будто как специально сделано, понимаете, потому что вот тут много рожниц в экстрагенитальном отделении, вот, и детей завозят в центральную детскую больницу, а это ехать полчаса. Вот одной больницы в другой. Ребенка вместо полчаса везли час и 40 минут. Куда заезжали, неизвестно. Привезли того ребенка или нет. Вот. Непонятно. Мы провели эксперимент и проехали по пути, по которому везли ребенка Михаила. Сейчас 13.00. Проверим, сколько времени займет дорога. На часах 13.22 дорога заняла не больше 20 минут. Это учесть то, что мы не местные и не знаем города. Где был ребенок? Еще около часа остается загадкой. Во время нашего расследования мы столкнулись не с одной такой загадкой. Еще одной загадкой для нас остается то, зачем ребенка Елены привезли в отдел реанимации, если по документам он был уже мертвый. Пациенты нет. Я ее искала год. А теперь они задним числом мне а, делают, а, что она была утилизирована, ну, типа, использована. Я говорю, подождите. Значит, ее использовали. Деньги забрали себе. А, а мне сказали, что ребенок мертвый, да? Если ребенок мертвый, то он, он не подлежит на эти все процедуры. Все пострадавшие в один голос обвиняют докторов в преступном сговоре. Я подозреваю в подмене моей на лекаря-гинеколога в Центральной районной лекарне. Мафия Николаевская врачебная. Все это уже подстроено. Во всех случаях родители жалуются, что медики химичили с их документами, меняя и оформляя задним числом. Шли в прокуратуру с женой. Прокурор открывает историю болезни, знакомит нас с материалами дела. И мы смотрим, что там другая история болезни. Там нумерация страниц другая. У них было 18 дней, 14 дней у них было. Исправлять, писать что угодно. Там. Я захожу в его кабинете, в его кабинете моя вся история изрезана, вот так вырезанная. Где вот эти диагнозы, где хорошие, поняли? И вся А Это надо было им все разорвать, сунуть левое. Подозревая врачей в сговоре с правоохранителями, родители уже никому не верят. Я подозреваю вообще всю эту николаевскую систему врачей. У меня два протокола разных э, вскрытия есть. Начальник обздрава Николаевского. Вот, она сюда снаряжала экспедицию дважды, чтобы я, в общем-то, как-то мне уговорить и убедить, что не надо это сам. Э, что там все было, как они написали. По их словам, они столкнулись с круговой порукой и открытым покрывательством. И он сделал этот анализ, который показал, что это девочки ногти. Тележал мальчик, это факт. Что я поняла, что там какая-то связь идет, что кто-то из знакомых. Потом я узнаю все-таки, да, у него там родственник в прокуратуре. Діділи ДНК, там сестра роботи. Зробили дві експертизи в рамках кримінальної справи в Києві, які сфальсифікованими, в яких написано, що це мертва дитина, наша хлопчик. Не змова лікарі тут розумієте, тут круга порука. І за этого приходится делать дерогастуючі експертизи за границі. Я витягла гроб. І зроба одервала кусок ткані. Мені сказали спеціалісти, що можете, то краще візьміть тканину, тому що туди руки не долізуть, бо вони не додумаються. І ДНК показала, що та дитина не може бути нашою. Це експертиза в Чехії, Вона зроблена офіційно. Там написано, що та дитина не може бути нашою до 100%. Тим більше, що та експертиза говорить, що то хлопчик. Хлопчик. Я народила дівчину. Но правоохранители игнорируют факты и отказываются эффективно работать. Ни в милиции, ни в прокуратуре на это уже не обращали внимания. Да, они фактически это дело как бы не обращают особого внимания. Похоронили. Ну, факт есть факт, да, и, но обходят его. бих экспертиза діла в Николаєві. Одну зробили, напевно, по заказу їхньому, а другу першу зробили, я там шум пенила, зделали відно от положено експертизу. І цю експертиза пропала. Це її рапорт робочий. С translateX, що обласна прокуратура украла експертизу. По словам батьків, цинічні служителі панацеї впевнені, ім все сойдёт з рук. Я говорю, я сейчас буду їхати в поліцію, в прокуратуру. Говорю, якщо так іде дело, Вот там я знакомишься в прокуратуре и смеет. Наше общение с ними тому подтверждение. Меня зовут Геннадий. О. Нет, это не надо. Как, как не надо? Мы снимаем а, программу о том, как умирают младенцы, и потом какие-то казусы происходят. Речь о преступлениях в больницах не идет вообще. Общаться на камеру и давать комментарии на отрез отказались. Я разрешения на съемку не давал. Я в вашем случае найду хорошего Адвокаты, которые... А чего, а, а чего да. адвокат, а вам адвокаты? Вам-то что, боятся? Предложение провести очную ставку с пострадавшими родителями тоже не вызвало энтузиазма. Вы задаете вопросы, они а не показываете мне истцов. Привезти истцов? С, с не собой? Не надо ничего привезти. Давайте договоримся там на завтра, послезавтра. Нет, я с вами ничего а все наши вопросы были восприняты как угроза. Вы типа угрожаете? Не, я просто хочу, чтобы вы знали, что не надо так очень делать. Нет, ну вы пришли и угрожаете. Я про... Я не угрожаю. Просто то, что мне рассказали те вещи, они у меня Но в голове не укладываются. Вам рассказали одни вещи. Ни а один я могу человек. Потом. Ни один человек, их больше семи, понимаете? Это пугает. И ладно бы один, два. А там, там у меня нет слов просто. Наше расследование привело нас на кладбище где хоронят младенцев. Начмет на второй день пришел, начал говорит, так подписывать документы, надо быстро дитя захоронить. Прям быстро, вот сегодня надо его захоронить. Вот детки захоронены. Вот 14 год, смотрите, сколько детей было захоронено. Подходящее место, чтобы окончательно замести следы. Ни табличек, ничего. Сюда привезли хоронить ребенка Елены, когда врачи сказали, что он умер. Перед следствием, когда мы пришли, не было таблички, а сейчас табличка стоит. Место больше напоминает кладбище для животных. Мы делали изгумацию. У меня шок просто был. Ну, этот ребенок уже давняшний. Этого ребенка, даже если уже так рассудить, этого ребенка закопали на 15 сантиметров. Вот реально как собаку, видите? а есть стандарты, да, два метра или полтора метра мы должны копать, а, а этот ребенок на 15 сантиметров. Крышка гроба открытая, а, да, даже не забита гвоздями. Табличек нет. Во время расследования родители рассказали о постоянном давлении на них. Начальник обздрава Николаевского. Вот она сюда снаряжала экспедицию дважды, чтобы я, в общем-то, как-то меня уговорить и убедить, что там все было, как они написали. Позвонили мені на мій мобільний телефон і запитали, ви Світлана, да. Ми працівники працюємо... антикорупційного комітету. Давайте ми вам дамо якусь компенсацію. Ви розумієте, це для дитини така травма. От, може б якось би ви вже успокоїлись. Ну що то може бути дороже для матері, чим її ребюнок. Коли вони побачили, що я не ведуся на ці їхні всякі розмови, <кхем> вони безстренько собрались і йшли. Яка сума може бути дорожча за дитину? Okay. Ніяка. Безконічно затягує розслідування, пострадавшим не дають обратіться в Конституційний і Європейський суд по правам чоловіка. Ну я наполягаю, як на тому. Ця мама, то вона не хоче, тому що вона каже, що то у мірошник є три експертизи, які кажуть, що там мертва дитина її. Вона не хоче розуміти. Вона дитину не дає свою на ДНК, вона сама не дає аналізу на ДНК. Я знаю, що це дитина моя, але я на жаль не можу довести ніяк, розумієте? Сколась така ситуація, що я на сьогодні не можу ніяк довести. Юридичні заставі її <кій> сделати. <кій> Ні. Их попытки привлечь прессу и сдвинуть расследование с мертвой точки только добавляет проблем. И подают суд на таких мам, как я, за своих детей. Мы отправили запрос в Генеральную прокуратуру и надеемся получить ответы на наши вопросы. В представительстве Верховной Рады Украины по правам человека нам пообещали в этом помочь. Что можем, если есть подозрения, что прокуратура... Неэффективно расследовать. Да? Вообще не в таком случае даже само обращение от нас туда и ответ прокуратуры, это уже будет то, что мамы смогут положить через своих адвокатов те дела, которые идут. Это раз, посмотрим, что они там. Плюс это определенный стимул прокуратуры понять, что все-таки процесс идет. И в том числе, если мы даем ссылочку на решение Европейского суда в плане разумных терминов, это тоже, как правило, имеет косвенное позитивное действие.